Тож паж пентаклі падають. Ну, пажі падають. Та не очень много. Як і було, оно. там щось то должно в теплий період времени А, Чи дійсно Трамп відмовиться від союзників та об'єднається з Путіним? І, можливо, це вже відбулося. сомневаюсь. Десятка мечей, тройка мечей и фортуна падает. Трамп просто очень ушлый, он очень хитрый. Вот и все. Сомневаюсь, что у него супер хорошее отношение к Путину. Что планует он допомогать России? Трамп сейчас решает какие-то свои финансовые вопросы просто американские. Там я смотрела, там туз Пентакли падает, перевернутый вниз. То есть, я так понимаю, из-за того, что война, из-за того, что санкции и так далее, Америка обнищала немножко. Вот. Они решают какие-то свои вопросы. Но карта касается территории, и Юга у нее уходит все равно никуда. То есть она постоянно падает одно и то же. Какие-то вопросы по югу подниматься еще будут. Ну, то, что мы обсуждали ранее. Будемо тоді дивитися надалі. Питання, коли буде ближче до того, як це почне програватися. Зараз також вчора відбулася зустріч Ердогана та Зеленського. Ця зустріч може повпливати на те, щоб змінився хід війни і були якісь перемоги у нас. Ну, пока сомневаюсь, семерка мечей и шут, но опять-таки, я думаю, что разговоры какие-то про Крым там были. То есть Эрдоган должен какое-то участие принимать в возвращении Крыма или договорниках каких-то по Крыму. Это не, это не Херсон, это Крым. Також почали активно говорити про припинення військових дій до Великодня, а це вже в квітні. До цього фігурувала ще дата травень місяць. Взагалі, наскільки це реальна перспектива? Чи то до Великодня, чи то до 9 травня, що війна в Україні була Слушай, Я, ну, на моєї відео продвісніті Окончання війни, там дуже ну потихонечку, збу... ну, як, все збувається так поетапно. там было про Папу Римского, типа, что он может коньки двинуть как раз там. Там много чего было. Они типа, кидали вчера просто люди эти предсказания. Они там сами это все контролируют. И как раз таки, если ты помнишь, там было про либо взрыв на атомной станции, либо ядерный удар. Сегодня там Россия какой-то ярс вытащила уже, эту ядерную боеголовку видела, начали уже там что-то, и там по скупкам впадает. Я так понимаю, что будет такая же ситуация, как с Орешником. То есть, когда еще орешников Фомини не было, мы вышли с прогнозом, и там падал Паш Кубков. Я говорю, короче, будет какая-то новая ракета, непонятная никому, они будут махать ей. То же самое с Тим Ярсом. Они будут махать тоже Тим Ярсом, так же, как Орешником, и там тоже падала прокордонная территория, пятерка мечей. Ну, то есть тоже. Либо это Днепропетровская, я так понял, а либо там, с той стороны, Харьковская и так далее, снова будет. Но учитывая еще, когда я в Варшаве жила, мне мертвые сказали про ядерку, что все-таки она упадет, и показывала, опять-таки, Луганщину, и касательно атомной станции еще, подожди, предсказание про Чернобыль сбылось, конечно, но мне же во сне снилась весна. Я так понимаю, что пробный был. То есть весной еще что-то будет. Ну, сказать, что окончание войны, если они будут по Чернобылю еще бить, ну это как-то странно. А дата Чернобыль 26 апреля. Хотя, видишь, подвесники окончания войны там тоже было удар по атомной станции или ядерка. Там два варианта было, точно падало. Если верите по типа, этому видео, хорошая новость, что да, действительно что-то движется уже к окончанию войны. Но плохие новости, что все эти события негативные, они все происходят. Понимаешь? И мы посмотрели всего лишь 9 событий. Не факт, что там еще там 300, 309, понимаешь, не выпадет сейчас, если кинуть. Ну, поэтому я сомневаюсь. Есть ли вероятность того, что война закончится? Смотри, вот на весну. Опять-таки будет страшно, из-за чего? Карта Луны. Тож що ли боядер, або лібо атемна станція знову. Не змінюється ту спікова, от не змінюється свисний, от вона. Ну, тут десятка пентаклів. От я к атемна станція схиляєш більше? Це не к ракети, ракета показала б в карту, карті щось. За датомна станція знову. Вот. Так, але як я й обіцяла, ми це питання піднімемо вже навесні поза, і може, да, буде, да, може. Буде, буде більш зрозуміло тобі про яку атемну станцію йде мова і йде... до Может, она Чернобыль, конечно же, если уже. Просто видишь, тогда во сне четко показывали ЧАЭС. Я просто такой человек, что сама себя путать, поняла, начинаю. Начинаю думать, блин, а может, не Чернобыль, может, это просто показали Запорожскую, такой, как в Чернобыле. Я же не знала, что Чернобыльская активная станция до сих пор. А там черным по белому ЧАЭС было написано. Поэтому иногда, когда предсказания какие-то вам дают, там или что снится, не нужно выдумывать. Да, то есть нужно четко, вот вам четко иногда показывают прям вот прям. Все. Повторение ситуации по Чернобыльской будет станции. Зараз вечер внутренние вечутя по Чернобыльской еще раз вгадят. Да, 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 на весну. Мы смотрели уже. Там ну, ничего не меняется пока. Там годовщина Чернобыля, и мне снился сон потом про Пасху. Пасха 20-го, Чернобыльская 26-го. То есть это была пробная. Они пробовали. Что во сне четко тогда показывала мне весну. Ну, я весна была, я на улицу выходила, раздета, ну, раздета как в костюме в каком-то там такое что-то. Да, не зима была. Тем более, они влупили, и ну, погода такая слякать была, а потом снег, это ну, вообще не то. А зараз у тебя были передчуття, які можуть бути наслідки від радіації? Я не думаю, что там радіація какая-то є. Я смотрела по і падала, валетпиковий падала, это пустота, і шут падал, ну то есть... Ты знаешь, мы каждый день ходим, нюхаем радиацию. Непонятно, чем Россия обстреливает, вкручивая в дроны, в ракеты. Вот. Но Чернобыль, когда не ударили, я помню, я утром встала. Я... Может, у моя самая накрутка, конечно, была, я не знаю. Но мне горло першило. Я не знаю, почему. С чем это связано? Может, действительно, там что-то знаешь? Я же такая тонкая, как бы душа. У меня очень чувствительное все. У меня даже моменты бывают, что когда там, типа, знаешь, туман или снег, я не сплю до 7 утра, не могу заснуть, прикинь, когда меняется погода. Поэтому, если горло мое почувствовало, наверное, все-таки что-то было, но это минимальная такая доза, то есть это было вообще, ну, полчасика, и все прошло потом, ну, то есть ничего. Я говорю, учитывая, сколько мы дышим всем этим, поверь, мы столько радиации впитываем в себя. Ну, касательно Чернобыля, да, там повреждения более серьезные, я смотрела, действительно, плохо падало. Но по радиации там шут, ну валет пиковый, то пустота была. Это пустое все было. Не знаю пока, как будет весной. Надеюсь, все будет хорошо, но обосрутся все конкретно. То есть до сих пор падает, что обосрутся. Это пиковый не меняется. Посмотрим. Надеюсь, что поменяется это. Я тоже очень на это сподеваюсь, но... Знаючи твої прогнози, Маш, да, да, да. <реш> не сподівалися, але як правило, потім в нас просто репост вже новин, які здійснилися, навіть яких дуже би сильно не хотілося. Та да. да, нічого, да то переживе, що нам ділять остається, як не вижити. Так-так. Зараз э, досить скоро вже 24 лютого, і що ворог, власне, планує? Ми розуміємо, що це не один день, і вони можуть і оператив... это, это... лучше смотреть либо в конце недели, либо в понедельник. Я не берусь за это еще, это еще очень рано. Потому да что, что, знаю, знаю россиян, типа, не-не-не, они там все меняют за день день, за час, через час. Я Замутно. сказала всім, що не буду смотритися нічого только з п'ятниці почну смотреть, З понеділка, з п'ятниці. Ну, з п'ятниці, понеділка. Двадцять четверця до понедельника. Понедельник. Да, ну з п'ятниці, значит, кому повезуть, тому що до этого не буду смотрить. <заркла> Зараз загалом ми бачимо, що ворог активізувався взагалі на найближчий час, яку небезпеку ти бачиш для України? Чи будуть щоденні обстріли, які їх цілі? Ну, касательно обстрелов, я не знаю, я думаю, что они выпендрятся, конечно, 24 числа. Этот ЯРС просто они вывели в море, что куда его там вывели, они не знают, куда он там летит, типа. Где же они его, я не помню, куда они его вывели. Это, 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 это что, это корабль или что это такое? Ты не видела? Да, да, на воде, так, здесь. Ну вот они запугивать им будут, не знаю, мне кажется, в ближайшее время, потому что там по картам так по показывают хорошенечко. Касательно Николаева, я вчера тоже говорила, что будет минировать будут на следующий день, говорю, либо сегодня, либо завтра. Как раз детский садик там четко падало, как раз сегодня минировали школу, детский садик в Николаеве. Вот, там четко-четко прям показала. Потом, кстати, на теракт там ничего не меняется пока. Там, касательно терактов, насколько я помню, падал Днепр в прошлый раз, Днепропетровская область, ну, с той стороны, Харьковская, вот там, вот, в ту сторону. Прикордонии, как я их называю, территории. Что еще? Касательно обстрела, я думаю, что они готовятся все-таки к 24-му числу. Вот. Меня сейчас больше смущает все-таки помощь это Украине. Там Зеленский уже выступал, говорил, что нечем, типа, отбивать ракеты. Так. Так, что немає э, для Патриота ракет и і... Критична сейчас ситуация с цим. Сейчас задут ли нам ПВО? Вот такое пока не вижу ничего. Действительно ситуация критична, кстати. Карта, пятерка кубка пятерка пентакли падает. Ну, такое тут. Так, а сумщина — третий фронт. То, о чем мы говорили тогда. Ну и да, суд, видишь, суд падает все равно здесь. Стерка мечей падает какое-то движение будет по сумщине тоже тогда правильно показывали карты до нового года не сказать что третий фронт но суд падает с шестеркой мечей какие цели в принципе сейчас бить ракетами какие цели у них Я целью России раке по стрелам. Ну, основные. Сейчас активироваться должны территории, которые оккупированы то есть по обстрелам. Это Херсонская, я так поняла, Запорожская и так далее. Пятерка мечей. Все-таки это про Курдони территорию. То, что я говорила, обстреливать будут нехорошо, хорошо. они прямо у них здесь вот за цель, видишь? Сильно. Ну тут у я спросила, типа, что они планируют обстреливать. У Спентакли это все-таки к торговым центрам часто показывает нам. И тут карта Мага. Когда карта Мага падает, я понимаю, что это будут какие-то теракты. То есть они все равно планируют по терактам. Надо будет смотреть в пятницу перед годовщиной, по терактам. Потому что такое чувство по ощущениям, по моим, вот. Вот если тогда я предсказывала эпицентр, помнишь, в Броварах? Там как раз минировали. Ну, это пустое все было. Они минировали типа его. Ну, просто показали эпицентр. Мы это сказали, и они начали там что-то вот, ну, типа, сбылось. Окей, класс. То недавно, когда минировали, что же минировали, блин, я не помню, где-то минировали недавно, когда я посмотрела по картам, я не увидела пустоты. То есть что-то либо реально было, либо что-то не, не успели сделать просто. Здесь такая же ситуация сейчас. То есть показывает, и тут, тут, тут получается Пентакли и Мах, то есть они что-то будут минировать. Будем смотреть просто ближе уже к дате, что именно. Кривиальный центр это этой ну, торговальный центр, да, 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 да. Туз Пентакли, торговальный центр. Просто... И карта суда, и еще это может больница будет, вот рядом падает. Больницы. Что с больницами? Пересматривать в пятницу будем. Это, я думаю, это там к празднику, к празднику ближе. Что они там готовят что-то. Чтобы не было такого, что, знаешь, теракты прям по всей Украине как, ну, вот это вот, знаешь, цепь. Там, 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 там. Это так просто карты показывают странно, что то прямо они планируют. Надо будет обязательно посмотреть, что планируют они, короче, в Украине. А тут Пентакли еще может падать не обязательно торговый центр. Знаешь, что может падать? Массово. Просто что я говорю, поняла, почему-то вот, вот везде. Там, там, там. Территория, площадь, поняла? Массово. Что-то они задумали, уже придумали. Діствительно, нафига тратить эти херову тучу тут на ракету, если можно просто пойти, блин, кинуть там, не знаю, бомбу, которая стоит там 3 рубля, образно говоря. И всё. Поэтому Только вот это, кстати, первый раз информация такая пошла. Такого не было до этого, только сейчас. Что уже планируют, значит. А я думаю, что до конца тижня ты ти уже більш чіткіше побачиш плани, і mm -hmm. сподіваюся, що вдасться це здійхти. Також на днях була з'явилася інформація про закриття е, заправок на території України з 1 березня. Потім її спростували, але тим не менш, Давайте ж перевіримо, чи чекає нас така криза, чи дійсно буде проблема з постачанням е, палива в Україну. Ні, це за що впати? Пустоя все. Ну ні-ні, на це. Фігня капітана. Щодо Зеленського, чи е, вдасться йому лишитись на президентському місці, е, тому що зараз якось дуже хитка ситуація. Звідусіль вимагають його відставки, чи вдасться йому відстояти своє місце? Кому не поміняти хочуть? Це вже питання на місці зараз. Вливо є представники США, якщо так яро, хочуть. Не, на місці, на місці зараз. Місце про це ми теж поки що на щастя не хвилюємось? Да. Також стало відомо про те, що на перемовинах, які відбувалися в Саудівській Аравії, Росія просила про те, що були розблоковані мільярди заморожених активів. Чи прислухались США до них? І чи дійсно? Вон оно шо. Вот что под у Спентакли перевернутый. понятно. думаю, это санкции не обсуждают. Они обсуждают активы. Вот что Трамп с Путиным встречался. Все понятно. И там падал по картам, что Америка недовольна осталась, и Россия довольна. Вот так вот падала. Такое-то влияние. Ну, там такие карты были, да. Вот что падало. Все понятно просто теперь. Я не знала. Тобто зняття санкцій не буде, але ймовірно, таким чином. Чітко Так, этого тупо чітко з того зустрічалися. Там тут спінтак, якісь деніжне, що така, що там три падало десятки, зрозуміло, прям що то очень много денег. От що, я думаю, це санкції. Це все в місті виходить там. Угу. Знаю, якщо раніше йшла мова про те, щоб заморожені активи передались Україні, то зараз вже взагалі питання це не стоїть. Карта ілюзій. Там і туди ще карта, я пам'ятаю, тут смотрели, там випало, що ми нічого не получимо. Ні. Ні. Це все таке пустое, печально пусте. Наступ на країни НАТО все ж відбудеться. Росія зараз готується до нього і є в них ресурс для цього. Ні. Я сам діваю. Ні. Ні.